На рисунке представлена схема мощной трехтональной сирены. Питание динамика и выходного ключа сделано по отдельной линии. Это дает возможность управлять включением сирены под цепи с низкой нагрузкой. Если этого не нужно, можно просто соединить вместе обе клеммы плюс 12 вольт и подавать на них питание одновременно. Динамическая головка любая, высокочастотная или среднечастотная, с сопротивлением от 4 до 8 Ом. Можно запараллелить два динамика, например, по 8 Ом. В качестве VD2 можно применить любой стабилитрон на напряжение от 8 до 11 вольт, например, D814V или G. Если требуется просто сигнализатор и не нужна большая громкость, нужно транзистор КТ972 заменить на КТ817 или КТ815 и последовательно динамику включить резистор. Сопротивление уже самому подобрать, чтобы получилась необходимая громкость звучания. Но в любом случае транзистор нужно ставить на радиатор. Подписывайтесь на мой канал Схема-Тьюб, ставьте лайки. Кому нужно, пишите на почту schematube@mail.ru или в комментах. Могу выслать ссылки на бесплатные полезные программы для компьютера, проверенные. Или может кому нужен универсальный электронный справочник радиодеталей. Ну и конечно подписывайтесь на мой канал Схема-Тьюб. Я здесь выкладываю различные полезные простые схемы, которые пригодятся как начинающим, так и опытным пользователям. Советы радиолюбителям.